С вами Дашка 112. Сегодня хочу вам рассказать о том, что я буду готовить сейчас. Начнем? Так, давайте пока я сниму наушники. Наушники, кстати, новые. Я их купила вчера. Вчера я с подругами сидела, как уже было в этом видео, которое я сняла в магиста. Это редактор видео. Вот это прикольно. И купила себе маленькие наушнички такие вот смайлики а -а -а. они желтого цвета и такие нешные сегодня я приготовлю сейчас посмотрим что приготовим так, а -а -а. так. у нас сейчас еще ингредиенты которые нам нужны ингредиенты пока я вытаскиваю потихоньку не судите Мою. Еще один. А! Главное, чтобы он не упал. Ля-ля-ля. Да, достаем. это был хлеб. Так, хлеб мы достаем. А эту штуку убираем. Пока. Вот. У нас на столе так, в первую очередь надо завязать волосы. О, oh, пак, у меня... Упало. Давайте повторим снова. Волосы завязаны? Повтор второго видео ты был сейчас. Так, из ингредиентов у нас... Это у нас что? Кабаса, походу. А, пахнет колбаса, значит это колбаса. Так, из ингредиентов. Колбаса. Хлеб. Чай. быть подложить чтобы не упал планшет вот есть берем да как всегда начиная снимать видео он сразу начинает звенеть Может его открыть, он снова за захлопнется. Челявек, анекдот. Э, закройся, пожалуйста. Ну я прошу тебя. Закройся, пожалуйста. Закройся, закройся. Дай мне достать видео, придумай. наполнится и уже закипается. Вот я врубила ноутбук и теперь могу нормально снимать с музыкой. В общем, чайник вскипел, сейчас буду доставать тарелку. Наушники надо подальше брать, вообще их вырубить. фирменные с армандирубой стоят. <laughs> Мне нужна заколка, чтобы они не закрылись. Хотя... И так не закрылись, они все равно не <laughs> Это Прикольно. Так, <laughs> терна канадович цац доска вот так амище всячка я беру нож беру для четвёрка четвёрка и Разкрываю. Э... Пец. Колбаса вообще сейчас нет. Есть. Да, это колбаса. Ребята, это колбаса. Ребята, это колбаса. Сейчас я разрез... разрезаю колбаску. Сейчас буду потихоньку ее разрезать нормально. Убрать на всякие фигуры, которые не мешают. Пока прибирать батончик. Вот, и разрезаем. Цветочек! Аня! Уже нарезала. Первый бутерброд готов. Второй. Вообще я люблю готовить, по идее. У меня это прям не шкаливает. Три. Последний. Я люблю очень готовить. Мне по кайфу. Я прям, не знаю, рождена, чтобы готовить. Вот у меня постоянно так. Возьму что-нибудь такое. Например, ну, то, что я сейчас сделаю. И, блин, начинаю раскладывать на тарелке чтобы было все красиво и идеально. Привычка. Все, я реально в ресторане мазафака работаю. Все, закончила. Теперь нам осталось только завернуть все и отправить в холодильник. Все, колбаска в холодильнике. Хлеб. Где-то я слышала уже эту песню, она мне все. так понравилась. А! Да ладно, я достала. Всегда я доставала. Я карлик. Вы еще не слышали, как я пою. Возьмем тарелки. Резак от, от Бога. Все, идеально. Осталось приготовить только чай. Достаем кружки. Достала кружку. Начинаем делать. У меня есть чай от бар, но вы можете любой использовать. По вашему вкусу. А -а -а, тяжелый. Главное не пролить. Кстати, я пью чай с молоком. Поэтому вы можете выбрать по своему вкусу. Пьете ли вы чай с yes. Если пьете, можно добавлять молоко, а если не пьете, добавляйте сырой воды, чтобы был чуть-чуть не горячий. Можно сахарницу. И опять ее на место поставлю. Это стучит? Или мне показалось? Ребят, не показалось. Размешиваем. Пробуем. Хорошая. Так. Молоко. А. А, -а, а, Колбаса не падает. Фу. Значит колбаса. И все готово. Типичный я. Вот что у нас получилось. И сейчас я буду это пробовать. Пробуем. Ёп. Grønn. Mm.